Так, быстренько-быстренько так располагаемся. Молодой человек, табуреточку подвиньте. Хорошо. Дедушка на диване, вот от, вправо от телевизора немножечко. Ага, ага. Так, так. Замерли, молодцы. Опа, хорошо. Еще разочек. Апа. хорошо. Фу, уработался. А съемки с утра до ночи. Хотя кому-то, наверное, кажется, что уж проще, бери да снимай. А на самом деле в нашей работе всякое бывает. Дорогие телезрители, как вы, наверное, уже успели догадаться, сегодня мы поговорим о профессии фотографа. И я спешу вам представить героев нашей сегодняшней программы. Надежда Камолова, фотокорреспондент района общественно-политической газеты «Основа». Как утверждает Надя, фотография – это ее жизнь, это ее смысл жизни, это ее работа и это же ее увлечение. С фотоаппаратом Надя не расстается. Она и на работу ходит с ним, и с работой, ну и, естественно, и на отдых. Павел Гришаев. Человек камера, человек лимузин, человек фотоаппарат, фотография для него это работа в удовольствие. Впрочем, Павел редко, что делает беззадорные улыбки на лице. Говорить о фотографии, шутить над фотоаппаратами он может бесконечно. Евгения, начинающий фотограф. Три года она впервые нажала на пусковую кнопку фотоаппарата. Маленькой женечке так понравилась вылетевшая птичка, что с тех пор она решила посвятить себя фотоискусству. Первый вопрос традиционный. При каких обстоятельствах и когда у вас первый раз, как говорится, вылетела птичка? У меня, я помню, еще в глубоком детстве, когда я была школьницей начальных классов. То есть, ну, фотоаппарат подарили или это был какой-то осознанный выбор? Нет, фотоаппарат мне не дарили. Я его, на него накопила сама на обедах. Купила себе первый фотоаппарат. Смена 8. М. Очень. М. М, да. У меня тоже такой... Мы все родом с, со смены 8 М. Я был еще, наверное, дошкольником. Отец, не знаю, с какого. В общем, он купил и фотоаппарат, и вспышку, и все, все, все. И мы там недели две мы запойно снимали, потом запойно проявляли. В основном это папа делал, я постольку, поскольку но тоже иногда баловался. Но тогда я, конечно, не мог предположить, что это вылится во что-то большее, чем баловство маленьким топоратиком и вознейной закрепительными проявите вот этот ужас конечно мне не очень нравился во всем этом процессе мне нравилось снимать а вот проявлять мне не нравилось ну, насколько мне рассказывали родители я первую фотографию сделала в три годика отец мне дал фотоаппарат зенит у нас тогда был Он сказал, нас фотографирует меня правда до сих пор где-то <сёк> где-то ищем до сих пор мне подарили смену 8 м <связычный> ну, я как бы я вообще тогда ничего в фотоаппаратах не соображал. Мне просто вот, вот валяется, не нужен. Нужен, будет вот, возьми. Я бегал, фотографировал, бац, самолет пролетает. Я там тьш, я делаю вид, что там умею, там что-то. Смотрю, там люди нарисованы, там три, три человека, там фигурки такие. Это значит, типа, портретная съемка. Я раз, переключаю. <связычный> так... Я знаю конец истории, там панки не было, да? Не было. <связычный> я <связычный> полдня носился. Потом, а еще потом, главное, думаю, если я чуть-чуть открою, она ж не засветится. Я же не так открою. Я чуть-чуть. Открываю, потом так оба. Там там пленки вообще. Она не засветится. Ее там нет, она и не засветится. А у вас были какие-нибудь приколы такие вот на заре, так сказать? Что касается пленки, это, наверное, общее место всех. Ну, по крайней мере, ответственная съемка. Вот это самое неприятное... Страшное чувство, что вот сейчас вот это начнет происходить, и у тебя кончается пленка. Надо перематываться, пока она перемотается, пока заправишь следующую, и все закончено. Вот это страх у меня вот. Это был. фобия, елки. Это фобия. А это у всех фотографов это фобия была. Точно так же, как у видеооператоров, фобия, что он сбился с цикла и вместо паузы, вместо рек у него пауза. Я в студии когда-то работала, у нас одна фотограф, не будет говорить, назвать имя, сфотографировать на документ. И как бы у нас там э, каждый кадр подписан. Там здесь 3 на 4, дальше загранпаспорт, потом просто паспорт, потом еще что-то туда-сюда. Пошло раз 3 на 4, по пленке смотрим, отсчитываем, 3 на 4 и ниже пояса отсидят. 3 на 4, но ниже пояса? Но ниже пояса на лица вообще нет. Кстати, как раз анекдот в тему. Приходит толпа китайцев к фотографам. И фотограф смотрит на и думает, боже мой, пока я сфотографируешь, пока все проявишь. Сфотографировал одного китайца и раздал всем. Один китайец ему подходит и говорит, это не моя фотография. Как ты не твоя? Вот смотри, лицо твое, мое, глаза твои, твои, нос твой, твой. А что еще не так тебе? Рубашка не моя. С лицом он согласен, у него рубашка не устраивает. Я иногда за... наблюдаю за тем, как вы работаете, потому ну, что мероприятия все равно вместе как-то проводим. Иногда вы такие немыслимые позы принимаете, шпагаты всякие, прогибы немыслимые. Спорт. <серкый olsun> Валяется. Валяется Мне... <серкто> вот спортивная подготовка нужна фотографу? Мне запретили. Да, когда хороший аппарат, техника нужна. Когда потому что он хороший, он тяжелый, потому что потом болит спина, шея. После свадьбы, если я встаю на весы, у меня полкило, не то, что прям за день теряю, но в целом где-то полкило килограмм уползает. Особенно летний съемочный день, когда пробегаешь полтора-два килограмма на шее. А на... ты не скажешь со стороны, ну ходит все эти человек, щек щелк работа, да, не бей лежачего. Но... нет, энергии много Тут даже не столько физическая энергия, а психологическая, потому что постоянно надо быть в тонусе, постоянно контролировать процесс, что где происходит, кроме не проморгать, что постановочная, постановочная съемка, там одно дело, там тоже надо напрягаться, там другого рода нагрузка, а даже когда, даже на застолье, все равно так, вот если даже вроде курить, но надо сканировать, что происходит вокруг. Что неизбежно, когда куришь, в это... Обычно, постоянно надо Обычно, когда я выхожу курить, прут не в смысле крадут. В смысле крадут? Где меньше души? Вот раньше, когда вот возня, пленки, заявить, проявить или там закрепить или вот все это. Вот. Или сейчас, вот когда вот цифра, и фотошоп, все любые программы. Где больше творчества? Больше, конечно, сейчас при Сейчас больше, да? Конечно. То есть больше реальных возможностей, там фант фантазии, можно там Буду Можно сделать все, что вот. угодно. Те фотографы, которые утверждают, что вот пленка – это хорошо, это те, кто, скажем так… Ну, у кого романтика какая-то. Я бы не сказала романтика, это те, кто… В те, не понимают. Те, кто не, просто не, не заработал на нормальный фотоаппарат. У него до сих пор пленка, и вот он теперь выгляжет, вот у меня пленочка, он так хорошо снимает. На самом деле это просто от нищеты, я считаю. Я тут смотрел фильм про снайперов, там вот, Певцов, по-моему, снимался. И вот он снайпершу узнал, поздоровался с ней за руку и по характерному мозолю узнал, что она его коллега. Вот у вас есть мозоли профессиональные? Бывает? Боюсь сказать громко, но вот там, где мы сидим, там и мозоль, потому что одно дело отснять, а потом сколько их обрабатывать фотографии. Кстати, вот в чем. Профессиональные мозоли потом. Весь как раз в том, что с пленкой было проще. Ты снял, в конце концов отдал в лабораторию, там оператор худо-бедно подрегулировал, все больше ни на что повлиять не может практически. В лаборатории, когда ми мини-лаба да. были. как химикат сработал, так сработал. Людям да. сейчас этого уже мало. А у фотографов э, есть какие-нибудь профессиональные суеверия? связанные там с технологией производства или с, с ведением, там, с течением праздника, мероприятия. Заезжать аккумуляторы перед свадьбой, не плевать в объектив, протирая рукавом. Ну, и уходили душ без камеры, в общем, собственно говоря, это главное. Это да, это такая привет. Она всегда работает. У тебя вообще что-то есть. Ну, я, например, выходя из дома на какой-нибудь большой заказ, несколько раз перешагиваю петь через порог, чтобы на всякий случай, а вдруг придется вернуться. Но я уже несколько раз возвращалась оттуда. Поэтому уже не страшно. Вернуться, если что-то забыл. А ты далеко от порога отходишь или там по подъезду Нет, я просто стою по порогу. И этого достаточно.